Добрый день. Приболели у меня бройлеры. Где-то, видать, простудились. Вот подчихивают. Плохо слышно, видно. Хотя, может быть. В общем, лучшее средство, уже испытанное в прошлом году на индюках, на несушках. Это вот такие таблетки. Афлоксацин. Они стоят в районе 50 рублей. Получается одна таблетка на 8 литров воды. Ее растереть в порошок, добавить и однократно в день, ну, где-то по литру, наверное, в течение 5 дней давать для пропойки. Сегодня у меня третий день, уже получше стало. Ну, посмотрим в дальнейшем, как они себя поведут.